Всем привет! Новый влог. Хотела вчера заснять, но вчера у меня был такой насыщенный день. И что-то я вообще не поснимала ничего. Вчера у меня была глобальная стирка, и полотенце меняла, постельное меняла, шторы снимала, стирала. В общем, как-то вот так вот. Кушать наготовила, солянку, суп сварила, кабачки и баклажаны я вчера делала. Вчера забрала Марка с садика, пошли погуляли, пришли домой, и он у меня уснул. Думал, ой, как хорошо, наверное, сейчас к графику привыкнет, и может даже в садике начнет спать. Ага, не тут-то было, ему просто было плохо, и он уснул, проснулся, горло обложило, кашель сухой. Короче, товарищ сегодня дома. Не знаю, идем мы на больничный или нет, но пару дней так точно мы будем наблюдаться. Завтра нам нужно ехать в город, Кирюшку везти в больницу. Мы сердечко проверяем. Нам сказали, что у нас шумы в сердце. Пойдем. Завтра у нас УЗИ и заключительный прием у врача. Погодка нас радует очень даже. Несколько дней было холодно, а сегодня прям даже жарко. Я вон иду в футболке. Утром отвезла Кирюшку в садик, заехала в аптеку. Вчера 1700, сегодня 700 рублей. Короче, болеть нельзя. Немножко полежала дома, позавтракали с Марком. Собралась сделать дела, и тут мне пишет Эльвина, пойдем прогуляемся, и нужно в больницу. И как раз я тоже зайду, узнаю в больницу, не записали ли нас к врачу в город. В общем, вышли на прогулку, солнышко светит, погреемся хоть немножечко. Прогулялись, даже не знаю сколько, но, наверное, часа полтора так точно мы гуляли. Как же жарко, я просто упарилась. Прям нормально так припекает на солнышке. Еще, наверное, пару дней так точно будет греть на солнышко. Эльвинка пошла домой, на чай не захотела идти. Мы сейчас на Валберес зайдем, в Магнит зайдем, нужно сахар купить. Это закончился, даже чай не с чем пить. И пойдем делать домашние дела с Маркушкой. Мы уже с Маркушкой дома, зашли на Валберес, в Магнит, купили бананчики, купили рыбкам корм. И у нас тут, кстати, перестановочка. Я вчера меняла воду в аквариуме. Решили поставить аквариум вот сюда к микроволновке. Но вот здесь вот это вот мне не нравится, то, что все провода и розетки видно. Я думаю, может сюда поставить цветок какой-нибудь зелененький, пышный. И как раз это все прикроется и будет такой зеленый уголочек. А фрукты обратно поставить на микроволновку. У нас ингалятор в деле. Мы с Марком пообедали. Марк у меня, правда, еще суп не доел, но я перекусила. И теперь хочу попить кофейка. В общем, у мамы кофе тайм. Конфетка, рулетик. Муж вчера в светофоре, мы вечером кататься ездили, машину помыли. И в светофоре купили, будь здоров, Маркуш, рулетик. Вот такой вот с миндалем. На работе он ел. Знаете, рулет такой вот без начинки, без ничего. Но у него реально такой миндальный вкус. И такое тесто, знаете, песочно-бисквитное. Ну, такое, слушайте, для своей цены сойдет. Он недорогой, там что-то около 200 рублей за полкилограмма. Он прям такой увесистый рулет. Мы прям 2 взяли. Муж на работу еще хотел взять. Все, буду я пить кофе. И всем приятного аппетита. Я сегодня начну делать дела домашние или нет, уже 3 часа вообще руки, ноги не поднимаются. Сейчас только встала делать дела, пришлось выбежать на улицу. Как говорится, у хорошего мастера щедрые клиенты, благодарные.
Не первый раз нас клиенты мужа чем-то вкусненьким угощают. В этот раз вот привезли домой, пришлось мне вон спускаться, заносила пакеты. Малинка домашняя, нужно что-то с ней сделать, только будет. Я еще в ведро упустила. Хорошо, что в пакете завязано было, не удержала. Огурцы, варенье с малиной, капуста домашняя, все, кабачок. Эльвина меня угостила кабачком. Я до сих пор никак его не использую. Уже два блюда с него готовила. Еще, наверное, вот такой вот кусок остался. Теперь еще один кабачок. А муж, кстати, просил сделать варенье с кабачков. Какой-то есть рецепт, хочет попробовать. Возможно, сварим варенье с кабачка. Посмотрим. Лук, смотрите, я не знаю, что с ним делать. Что с ним делать? Мы не съедим его весь. Нарезать мелко, заморозить, я не знаю. Так заморозишь, куда его потом? Прям смотрите, какой классный, меленький, такой вкусненький, прям вообще. И вот еще добро, просто огромный пакетище тяжелый. Морковка, свекла. Просто вообще, смотрите, какая свекла на даче-то уродила. На севере-то какая земля с песком. Картошка тоже, смотрите, какая хорошая. Прям вообще, слушайте, все, класс, можно о ней покупать овощи. Вот так вот всегда. В прошлый раз нас угостили прям очень вкусной, хорошей рыбой царской, так скажем. Лежит в морозилочке, надо будет как-нибудь приготовить. В общем, муж молодец, а? Молодец-то, добытчик. Так. Все, меньше слов, надо заниматься делами. Одному Тимаське вообще просто по кайфу. Поел, поспал, полежал, да? Тимася. Теперь здесь вот такой вот вид, аквариум я убрала, теперь там будет у нас стоять чайник. Конечно, здесь не очень удобно, подальше он теперь от стола, от мойки. Ну, да ладно. А убрали почему аквариум? Потому что вот столешница, видите, и вот этот вот кусок столешницы, он приклеен, вот он стык идет, потому что здесь вот идет углубление, и муж говорит, убирай, потому что аквариум очень тяжелый, и мы заметили, что вот там вот стало продавливать аквариумом, поэтому вот убрали аквариум отсюда. В общем, как-то вот так, надо как-то оформить этот уголок посимпатичнее, тут что-то как-то бледненько. Аквариум-то яркий такой. Кстати, еще вчера не в фикс прайсе, а в светофоре купила вот такие вот контейнеры. 180 рублей за 3 штуки. 0,38, 0,8 и 1,5 литра. Прям вообще такие мощные закрывашки, плотно держатся. Нужно еще поехать купить. Прям реально крутые контейнеры. Так, я сейчас буду заниматься лекарствами, хочу перебрать. Вот этот ящик с лекарствами, который практически тут полупустой, половину выбросить, наверное, перебрать. Он стоял в нашем шкафу, и он занимал целую полку. А мне нужно освободить, чтобы сложить туда вещи. А этот ящик с лекарствами стоит у нас вот здесь, вот там вот наверху. И я хочу вот сейчас все такое, чем мы пользуемся очень редко, сложить в эту коробку и убрать здесь на кухне. Остальные лекарства, которые у нас еще вот здесь вот стоят, витамины, всякая такая ерунда. В общем, здесь уже бардак такой, видите, ну конкретный бардак. Как бы пора бы навести порядок. Вот хочу сейчас полностью все перебрать, чем мы пользуемся каждый день, вот в коробочки в эти поскладывать. Если что, дети не лазят. Дети лазят только вот за витаминками. А сейчас очень любят вот эти мишки, я им покупаю. Ну, как бы не дешевые, 500 чем-то, там, ну, на каждую баночку по разная цена, ну, в общем, до 600 рублей. Мишки, 60 штук, по 2 штучки в день, на двоих я им вот покупаю. Кальций сейчас вот Маркушка доел. Вчера я вот купила им мультивитаминки, вот такие вот с яблочным вкусом. Очень вкусные желейные мишки, они прям их наяривают. Там еще какие-то желтые есть. В общем, покупаю. А до этого вот брала вкусная омега с глицином. Тоже вроде бы вот у них хороший состав у этих витамин. Это, правда, другая фирма. Хороший прям такой натуральный состав. Но вот эти им не понравились. Они разные цветом. Там оранжевые и
красные. Вот я им даю, пытаюсь тут давать по одной, по две. Не сильно они их едят, потому что вот сама оболочка, она, знаете, какая-то как восковая. Ну, понятно, что это еще омега, да, рыбий жир, но как-то вот даже мне не очень понравилось так. Надо заставить себя съесть эти витамины. Как бы тоже, знаете, стоили недешево, но детям не понравились. Больше брать не буду. Очень люблю вот такие вот жидкие витамины. Очень хорошая фирма, вот Kids. У них разные вот такие вот упаковочки, красные, желтые, зеленые, для всего, чего хотите, для внимания, для глаз, для кишечника, там, в общем, огромный выбор. В этот раз я вот взяла сиропы с мелиссой и мятой, повышение внимания, усидчивости у Непосед. 2 пакетика в день, здесь 20 стиков по 5 миллилитров. Вот такие вот пакетики разные, отрезаешь и жидкий сладенький сиропик даешь. Тоже очень хороший состав и прям, ну, тут нормально. И холин, и лизин, и глицин, B1, B3, B6, магний, цинк. В общем, запасаю детей витаминами, потому что начали болеть. Мапсики, у них есть успокаивающий сиропик, мы пили. А это взяла противопростудный здоровый малыш с ягодами малины. Очень хороший, здесь тоже такой натуральный состав. Дальше вот такой вот сироп Лиринон от 3 лет. Это идет универсальный такой сироп при любом кашле, и влажный, и сухой. Но это такой сиропик более, знаете, идет как бы для профилактики, да, давать, там начинает немножко подкашливать. А сегодня мне посоветовали вот такой вот сироп, я взяла именно, который уже лечит. Это сироп подорожника, алтея и чабреца. Тоже здесь хороший натуральный состав. Вот такой вот сиропик. По сути, вот эти вот все сиропы, они прям, знаете, по вкусу очень все друг на друга похожи. Сегодня также я вот взяла ангидак, закончился. До этого в бирюзовой упаковке. Этот раз она мне синий дала. Но это, наверное, доза побольше для взрослых. У мужа горло першит. И я что-то замечаю, что начинаю простывать. Все, осень приходит, немножко похолодало. Все, сразу же. Вчера взяла еще в аптечку активированный уголь. Обезболивающее попросила. Вот такой вот она мне дала. Так чисто, знаете, если голова болит. Дальше взяла натрий хлорид, это для ингаляции. Ну, а здесь все такое старенькое. Нужно вот перебрать. Валерьяночка моя. Еще валерьяночка с пустырничком. Зодок. Короче, лекарств куча. Это в подарок мне как-то давали. В общем, занимаюсь. Буду все перебирать и наводить порядок. Перебрала лекарства. Пол ведра у меня получилось мусора, повыбрасывала уже банки, таблетки, БАДы, в которых уже поистекали срок годности. А в феврале месяце, в январе, в том году уже там позаканчивались. И я думаю, что сейчас лекарства, да, лучше вообще не принимать, если истек срок годности. Потому что сейчас такие таблетки, не знаешь вообще, что туда напихали. Это раньше годами просто лежало, и принимали, и ничего не было. Эта коробка уходит у меня на самый верх, такая, в которую очень редко залазит. Здесь маски для давления, какие-то витамины расфасованные в холодильнике лежат. А так, в принципе, тут стоят коробки для спины. Контейнер у меня треснул, и я его забрала. Вроде бы выбросить жалко, вроде и трещина там на донышке. Я сюда сложила такую мелочевку. Тут градусник у меня, пластырь, там салфетки, какие-то бинтики, ваточки. Перекись, тут такое звездочка, пару таблеток, вон всего лишь йод, зеленка, там марганец, короче, так. Это у нас такая ежедневная корзинка с витаминами, с каплями. Это тоже уходит на самый верх, здесь такой парацетамол, уголь, такие, в общем, запасики. Так, убираю вон туда. Вот так вот, опачки. Здесь тоже такая корзинка там детям от температуры, мои валерьянки, мои витамины какие-то. Это сюда. Также я что-то, знаете, я сейчас еще так расслабилась в декрете, вообще такая ленивая стала за лето, так вообще, не знаю, мне кажется, прям ужас, я прям себя ругаю, вообще ничего не охота делать.
Даже он перестала витамины пить. Сейчас он расфасовала себе. Если не буду забывать, буду пить витамины. Вот это мне на обзор присылали. Вроде прикольная штука. Бутылку пропила, бутылка новая осталась. Так и стоит. Муж тоже не хочет пить витамины, стоят. Так, здесь у меня детские витаминки. Это мы в горло сейчас добрызгаем. Это для ингаляции вот так положила. Так, и вот эта тяжелая корзина у меня уходит вот сюда. Все, порядочек, красота. Молодец, молодец. Так, увидела, лежал Пирантел. Это средство от паразитов. Вообще советуют хотя бы раз в год, да, то ли даже 2 раза в год пропивать и делать профилактику. Я вот когда-то покупала, смотрю, лежат таблетки, как раз 3 штуки на мой вес идет. Вот сейчас выпила. И вчера купила детям Пирантел в суспензии. Потому что садик, там руки облизали, там обтерли, там грязное. Для профилактики вообще рекомендуют. Иногда лучше перестраховаться, как говорится. Так что Кирюха придет, дам им обоим, как раз флакончика на 2 хватает. Все, это убираю и занимаюсь. Сейчас, кстати, мужу позвоню, узнаю, заберет он Кирюху или нет, потому что время 5 часов ведь. Наконец-то мои руки добрались до чехла с батута. Кирюха его просто разорвал, как говорится, как тузик грелку. Так, у меня вот такая вот ткань была, кулирка хлопковая, ну, думаю, сойдет, такая серенькая. Сегодня забрала синтепон в 2 слоя, сделаю, чтобы помягче было. Резиночка старая остается. Вот раскроила, сейчас буду сворачиваться. Сегодня я, наверное, точно не успею сшить, не знаю. Короче, послезавтра точно я сделаю чехол для батутов. В следующем влоге вы обязательно его увидите. Следующий день. Мчим в больницу, опаздываем. Через 5 минут нам уже нужно быть с Кирюхой на УЗИ. Мама вроде бы и стала рано. В 7 утра меня уже дети разбудили. Пока собрались, пока завтрак, волосы помыла, накрасилась. И в итоге мы каким-то образом опаздываем. Мчим. Папа за рулем, потому что побыстрее, поманевреннее ездит. Когда сама еду, уже как-то привыкла к рулю поспокойней. Так. А муж сейчас прям быстро едет, и я сижу, мне страшно. Все, сходили мы на УЗИ, еще немножечко, говорит, и вы бы опоздали. Как раз аппарат после нас увезли. Больница просто огромнейшая просто. Зашли там, вышли здесь, на 6-й этаж поднялись, еле нашли кабинет. Сейчас вон достраивают огромнейшую взрослую больницу. Там вообще, наверное, первое время персонал будет путаться. Все, едем в торговый центр гулять. Кирюша, мы пошли, давай, пока. Догоняй. Пойдем сюда. Ты с папой? Арсен, возьми его. Территория, конечно, здесь шикарнейшая. Ухожено все, цветочки, кустики. Прям огромная окружная больница. Так, едем гулять, и потом нам на 14:40 к кардиологу. Заключение наше получить, и все. Да, красавчики?
прогулялись немножечко, уже во второй торговый центр приехали, покушали. И сейчас куда-нибудь поедем, не знаю. В этом торговом центре работает KFC, остальные по городу закрыты, поэтому здесь всегда много людей. Маркушку переодели, купили ему желтую новую футболочку и новые шортики в садик. Фух, поели, можно бы и поспать. У нас еще час времени до приема. Приехали на набережную, сейчас чуть-чуть дальше проедемся. Сейчас у нас в городе появились самокаты, прокат. Уже две фирмы, то вроде бы одна была 400 рублей час, и там можно еще поминутно взять. Думали взять, прокатнуться, но времени маловато, лучше в следующий раз. Тем более уже дети устали, они вон уже спать собираются. Говорю, лучше мы вечерком как-нибудь приедем и возьмем как-то, попробуем с детьми аккуратненько на набережной покататься. Мы приехали сюда, хотим посмотреть. Здесь реконструкция была, плитку тротуарную меняли, площадки детские поделали. Вот хотим посмотреть. У нас в поселке тоже делают набережную, но в этом году они явно ее не доделают. Сейчас туда-сюда уже и снег выпадет. Мечеть тоже вот красивая, тоже долго ее строят. Сколько мы здесь живем, все никак ее не доделают. Красота, какая погода, прям сегодня шикарная. Они местами плитку поменяли. Там вон наверху, в это самый конец набережной, делают беседочки, лавочки, но там еще что-то все закрыто, поэтому ничего мы не увидели. Ой, как будто на курорт какой-то приехали. Пойдем. Видишь, какие красивые цветочки? Все, сходили мы к врачу, все у нас хорошо. Просто, сформировано у него, и оно там немножко у него шумы в сердце издает, а так все хорошо. Так, идем к папе и к Марку. Они вон. Пойдем сюда, папа машет, чтобы мы к машине шли, а то сейчас к площадке вас не заберешь. Все, едем домой отдыхать. Эти товарищи, может, сейчас в машине уснут. Погода сегодня вообще шикарная. 27 машина показывает. Прям погреемся мы. Полежали, кто-то поспал, кто-то подремал. И вышли на вечернюю прогулочку. Поужинали уже. Прям сегодня погода была шикарная. На завтра уже дождь. Плюс 19, на послезавтра уже плюс 15. В общем, наверное, может быть, это был и последний денечек. Все. Влог получился очень длинный, на этом я с вами буду прощаться. Всем хорошего настроения, всем удачи и всем пока-пока.